Глупый парень психанул, в реку мокрый хлеб швырнул. Ух ты, рыбка, красота, продам ее, срублю бабла. Парень палкой помахал, рыбу из воды достал. Замечательный улов, оценил отряд котов. Отдай, блохастый! Подходи, налетай, скорей рыбу покупай. Тут же только половина, зато низкая цена. Весь день на рынке он стоял, рыбу так и не продал. О, пекарня, может там свою рыбу я отдам. Поменяемся на хлеб. Ну, пожалуйста, мне очень нужен хлеб. Ладно, поможешь мне с выпечкой. Дам одну буханочку. Закинь дрова в печку. Не так много, перестань. Чё ты наделал, придурок?